Что такое? Такая уходила, сказала, по хуйне. Камни, внимание, сбавьте скорость. Ну, в этом и разобрался. Вот так и было. Блядь. Ну чё за уёбок нахуй? Общение. Естественно, каждый старается народ поразить. Поговорим о том, как именно. Во вторник не вышло покорить публику у Фируза Сафарова. Редактор «Глянца» из Самары поставил на шутки. Надо было винтики еще для роликов. Опа. Приехали. Блять, лопух ты. Долбанутый, сука! Лучше сразу не выходи, да, машину? Ох, красавец. На нахуй! Ага, супер такси. Молодцы. Ебать, блять. Ой, пожалуйста, нет! Поэтому нет, простите. Нет, ну, Ой-ой-ой. С понедельника по пятницу в 16:00 журналисты, люди, которые знают больше. Ёбаный козёл, блядь! Ну ты, блядь, даешь.
сюда. Нихуя себе, блядь.